Радиатор кондиционера Renault Sandero. Вот. С проблемой перетершихся сот. Две штучки у него вот перетертые. Если приглядеться, видно внутри аж трубочки внутренние. Ну, радиатор оригинальный, то есть достаточно дорогой. Есть смысл его ремонтировать, чем мы сейчас и займемся. Все, радиатор кондиционера отремонтирован, опрессован. Будет еще долго жить, потому что сам по себе он в прекрасном состоянии. Просто так получилось, что перетерлись соты. Пусть никого не смущает вот это масляное пятно, я не знаю откуда оно. Ну, тут нет никаких утечек, никаких пор. Все это опрессовано, проверено, ничего тут не течет.